Привет всем! Хочу показать выравнивание валов в домашних условиях. Как я это буду делать. Электроточила Литеч. Замерим биение сейчас. Так. Так, 2 сотки у нас, да, биение. Вот этого вот вверх пошло. Нижняя точка. Так, у нас получается вверх. Вверх это у нас вниз. Так, смотрим. Это сейчас в нижнем положении. Нам надо ее поднять. Две сотки. Вау. 2 сотки. Задрато у нас вверх, получается. Опущено. Нам надо поймать методом удара, будем выпрямлять вал. Так, это у нас вверх задрато. Так, надо мне левую гайку. Где же гаечка? Гаечка вот здесь вот. Затягиваем. Берем молоточек и методом небольшого удара будем вал сырой, главное не переборщить.
Так. Есть изменения в микронах где-то. Бью по гайке, ничего страшного с этим не случится. Опыт в этом уже был у меня. Вот, сейчас биение уже 1/100. Ну, 100 там. Чё, микро. Так, надо промерить в том же месте. Так, это у нас сюда вверх, вправо, вниз, вверх, да. Ну, если еще одного удара, наверное, достаточно будет. Главное не переборщить. Вал сырой. Ну, 1/100 биения. Сейчас выпрямлю, покажу вам. Переборщил. Валы сырые. Если был бы каленый.
Было бы вообще. Ну вот. Пределе сотки микрона. Где-то 5 микрошек.